камин по вечерам, но еще больше люблю камин, когда целый день. Камин работает, это так классно, так уютно. Молодец Дэнни, поддерживал угли мне целую ночь. Так что я только поленко подложила, и оно понемножку шкварчит. Красота. Ну а у нас начало школьной недели. Дети в школе. Скарлетт в школе. Ну а что-то там жало живот у нее болит, не знаю что. Надеюсь, что мне сегодня не позвонят. Я ей дала это Тамс, таблеточки такие, думаю, ну как они, ну помогают для пищеварения и все такое. Может ей поможет для газиков. Вот. У меня, конечно, сейчас бедлам после 4-дневных выходных с детьми. Очень много чего надо делать. Так что пожелайте мне удачи. Свой чаек я выпила, свой допинг получила. Вперед шуршать. Утренечка, какая собачка. Look at this puppy. He's a dog. It is a dog. It's a big dog, right? It's a mommy dog? Mm-hmm. Awesome. What's her name? Hershey. Hershey. Okay. Very cute. Дети вернулись со школы. Я что-то толком не снимала. Кострик до сих пор еще горит. И это хорошо, потому что я посмотрела прогноз. У нас завтра 100% шанс. Не скажу чего. Ну, какие-то осадки завтра будут. Холодные осадки. Девочка с ума сходит. У нее все хорошо. Мне сегодня повезло насчет ужина. У меня была замороженная говядина в соусе. Я ее просто в духовку поставила. Она классно так пропеклась. И сейчас в мультиварке я нарезала картошку и морковку. Быстренько ее готовлю. И у нас ужин готов. Дети пришли, я им сделала, нарезала яблоки, сделала сырный хлебчик. Так что они уже поснекали, закусили. В общем. И папа пошел во двор. Намолол дрова, у нас погода идет в нашу сторону. Джошик занят. Он разбирается тут с своими вайпсами, памперсами. Да? Ой, ой, капец, опять упала. Ну, вечно мне работу делает, да? Я положила туда, но сюда. Я сказала. Вот так и живем. Вот так и живем. Молодец. Вот так. Ой, ой. Да. Умничка, умничка. Ой. Хотела рассказать вам. В общем, мы же когда с Джульеттой ходили последний раз на ее брекеты, ей надо было идти, они сделали ей appointment в другом офисе. Это та же самая компания, только офис примерно такого же расстояния, как и это, но только в другую сторону. Потому что там у них какая-то рентген, который им нужен, а у них этот рентген не работал. В общем, они сделали прием. Я говорю, надо напоминание? Я говорю, ну мне же позвонят, они да. Я говорю, тогда ладно, не давайте. Потому что они мне магнитики обычно дают. А я их вечно ложу себе в сумку и теряю. Ну и вот, они мне не позвонили. Сегодня мне звонят напомнить, что у Анжелики и Габриэла завтра будет чистка зубов. Я говорю, слушайте, а мне вот как будто должен быть аппоинтмент вот скоро. Я говорю, когда? В общем, они позвонили в тот другой офис, перезвонят и говорят, вы его пропустили сегодня. Я говорю, обалдеть. Короче, можете ли вы прийти в четверг на 2:30? 2:30 это вообще не очень хорошее время для меня, потому что детей забирать в 3, ну 3:20 самое позднее. Я говорю, постараюсь, думаю, если что, буду мужа подключать.
Приходит Джульетта со школы, Дэнни их привез сегодня, и говорю: Зай, молодец. Она говорит: у меня очень важный урок, я не могу пропустить. Опять звоню. Ну, в общем, понедельник. Посмотрим. Короче, надо сразу все мне на телефон записывать, а не дури маяться. Вот и все. Пошла я свою еду проверю. Ух ты, папа принес сухого дерева. Смотрите, какой костер. Просто обалдеть. Комната сейчас. Обалдеть, как уютно. К счастью, я только что проверила Одноклассники. Мне подружка написала, и она дружит с девочкой, которая работает в русском магазине, и она через нее передала, что завезли русский чай. Так что Дэнни послала в русский магазин за русским чаем. Говорю: Дэнни, ты что, если вдруг все-таки завтра снег выпадет, и я без чая русского, ты что? Так что до закрытия 45 минут я его послала. Я говорю: прикинь, Дэнни, костер, кино и русский чай, это мечта. Все. Так что он поехал. Вот. Плюс он поедет в Walmart. Мне надо еще пару вещей ему заказать. Пошла. Короче, купили мальчику мы чашки, чтобы он учился чашечек пить. Ох, как ему они нравятся. Он тут купается. У него же нога тут мокрая. Ох, как ему нравятся эти чашки. Hey, he likes it. Be nice. Вообще, сестры не делятся, капец. О-о, что там она уронила? Анна, покажи, как ты с ней играешь. Ой, ой, какая, видите? Все собаку любят. Ой, все так, обнял, что прям... Ну, действительно, ой, капец, страдали. Кстати, собаку у меня забрали, Габриэл спал с собакой. Так что да, недолго она у меня побыла. Сына, что делать? Ага. Сына, мама себе стульчик поставила, сейчас будет людям показывать фотографии. А у меня тут концерт, скажи, какие фотографии? Барабаны у меня. И головой трясет, и руками... Ой, ой, парень. Ай-яй-яй. Класснюсей ты. Ай-яй. Итак, предоставляю вашему вниманию еще одну рамочку. Это за 2006 год. В этом году у нас появился 3-й ребенок и 1-й сын. Это День Валентина 2006. Здесь не видно, но я там достаточно беременная. Мне оставалось до родов где-то 1,5 месяца. Мне 27 лет. Дэнни 40-ник. Не, да, уже да. А это мамина день рождения. Мы ее повели в японский ресторан. Это, наверное, был ее первый день рождения, что ей не пришлось готовить. Я говорю: мама, какая готовка? Ты в Америке, идем в ресторан. В общем, она довольная. Тут ей принесли ананас со свечкой. Мы ей там пели песню. В общем, она сказала, это было настоящий день рождения. Я испекла Наполеон. И дома мы еще тортик это самое покушали. А вот мой сын. Ну, где-то, наверное, 2 месяца. Ему очень понравилась эта фотка. Он тут так губки сложила. Это он у меня на плече. И Дэнни его заловил с таким выражением лица. Такой смешной пупсенок. Также в 2006 году мы поехали в Колорадо. Это там, где Дэнни, откуда меня Дэнни забрал. Я жила в Колорадо где-то 2,5 года. И это в городе Колорадо Спрингс. Вот это университет аэрофлотики, или как это там, ну, в общем, там, где капитанов самолетов это самое выращивают, воспитывают. В общем, девчонки на фоне этого университета. Анжелике здесь 5 лет.
И Джульетте уже 4 года, а Анжелике будет 6 где-то через 3 месяца. Это фото. Это 50-я годовщина Дэниных приемных родителей. Вот это моя свекровь Ройс. И это мой покойный свекор Джеральд. И, в общем, вот они сделали свадьбу, как настоящую свадьбу. Они как делали клятву по новой, все такое. И все их дети, внуки были частью их свадебного кортежа. Дэнни был, он вел маму к алтарю. Их старший сын, а также был дружком. И Брэндон, Дэнин сын, ему здесь 14. Прошлый раз я ему сказала, что было уже 15, не было. Ему здесь 14,5 лет, он такой был волосатый, у нас с ним примерно одинаковые прически были. Он тоже был один из... Либо один из дружков, либо он... по-моему, не, он нес эти... Скажите, я скажу, кольца. Девочки были цветочными девочками. Они были с корзинками и рассыпали лепестки к алтарю. Я была одной из дружек. И вот наш 5-месячный Габриэл. Но он больше заинтересован в блесках у бабушки. В общем, вот такая фотка. А это просто, мне очень эта фотка понравилась. Дэнни собирал листья, и потом мы решили играться в них. И Дэнни их, девчонок, фотал. Я при этом не присутствовала, даже не знала, что они делали. В общем, потом мне фотки показал, мне очень понравились, такие прикольные. Так что вот, это вам рамочка за 2006 год. Сына, ты шо? Пока там мама ля-ля-ля-ля, ты тут уже тополя, ты тут уже разбираешь портфель сестре, бедная сестра. Сестра уроки делает, сын помогает. Сына, давай не будем. Давай не будем. Детки, конфетки. Куда идем? Куда идем? Do what you were doing. Ready? Я тут малого меняю одежду. Сестра увидела, говорит, оставь его голым. Я говорю, ну, оставить не оставлю, ну, можешь его потрогать немножко. Да. Кай. Криминальные умы. Наконец-то. Мы посмотрели эпизод «Криминальных умов». Наконец-то. Огромное спасибо за просмотр, вашу поддержку, комментарии, лайки, подписку и просмотр рекламы. Я желаю вам спокойной ночи, до новых встреч и бай-бай.